заполярье и морозы. Куржак на крышах, ветви в инии и дым столбом. Я рассекаю толще синее замерзшим лбом, и норовит мороз рукою-то под свитера. Я, говорит, тебе открою, да, про севера. Тут не такие, блин, мордастые, в плечах сажень. Как загребу, как загробастаю, тебя аминь. Ну не пужай, мы с виду хилые, а так ничего, и обладаем страшной силою. И горячо у нас дыхание, и жар в крови. Да не балуй, а то стихами я, да не дави. Да убери ты грабли наглые, ну и хамло. Перебелю всю жизнь я набело тебе назло. Ну не твоей уже заботою сегодня жить, а за стихи я отработаю, как надо быть. Ну что стараешься цветами ты писать окно? Я на него дохну, и замертво ты все одно. Ну, не транжи, не сыпь на женщину, ты серебро, нам навсегда дворцом завещано творить добро. Меня на крепость исповедуя, иди сюда, как ни старайся, не уеду я, да никуда. У Анатолия Франца есть роман, многие его, наверное, из вас читали, про Гетеру, подругу солдат Таис Афинскую. Под конец жизни она связалась с отшельником. Как всякая женщина переживала, что увядает, и отшельник ей сказал, что если ты со мною будешь жить, то я тебе открою секрет вечной молодости. И вот мне представилось, что в Заполярье я встретился с Таис Афинской. Таис Афинская в Заполярье. Шикарный Мерс затормозил на всем ходу. Гостеприимно дверца распахнулась. Вам далеко? Садитесь, подвезу. Очаровательно хозяйка улыбнулась. А вам не страшно? Что же, доверять. Я, может быть, маньяк, убийца, бомж, случайный ведь прохожий. Что, вы маньяк? Не вяжется никак, ни чуточки, ни капли, не похожи. Разговорились. Вам куда? До центра, там сойду. Я на минутку завернул к знакомым. Бензин подорожал. Я, может быть, дешевле где найду. Глядишь, на этом сэкономим. Я заплачу, сколь надо за проезд. Ну что вы, я же так. А на минутку все-таки заеду. Здесь муж работает. Его предупрежу, что на обед домой я не приеду. Дела. Верчусь, как белка в колесе. Растить детей задача непростая. А я сидел и думал, насовсем такой бы сердце под залог оставил. Еще одно мгновение промелькнет, затормозит опять на всем ходу, гостеприимно дверцу распахнет, и мэр за поворот, и я сойду. А я б желал мгновению продлиться. Но где причина, чтоб к началу возродиться? Ну вот, приехали, притормозите тут. Вам так идет улыбка, смех, и эта шапка лисья. Скажите напоследок, как зовут? Меня? Зачем? Я замужем. Таисия. Стою на тротуаре, как дурак. Вот Мерс рванул, как разъяренная пантера, а сердце не уляжется никак. Таисия, Таис, афинская Гетера. Ах, то-то и оно. Бальзам помог. У старца за любовь ты форму
формулу узнала. Так, сколько минуло, немалый срок, а ты цветешь, и 1300 лет как не бывало. Все так же хватит взгляда одного, чтоб привязать к себе и уничтожить. И я готов еще на одного миллион поклонников твоих умножить. Мужчины, мы рабы пред женской красотой. От вседержителя до моряка в таверне она придет, поманит лишь рукой и новым испытаниям подвергнет. Смирюсь и я пред истиной простой, какая б за окном не наступила эра, что целомудренной сияет красотой, пусть даже падшая Гетера. Порок не липнет к ней, как истина проста, так красота и беспорочна, и чиста. Там отступает он пред нею и пасует, где красота царит и торжествует. И вот в державе называл человека, помните как, не очень изысканно. Я червь, я Бог, говорил. Ну а я еще дальше пошел, дальше Державина. Мы шли, мы в растительной шерсти земли шуршим, копошимся, страдаем, до срока уйдем, и откуда пришли, зачем появились, не знаем. Из тысячи в тысяч один возомнит, восстанет гордыней над миром. Он все подытожит, он все объяснит. Его мы объявим кумиром, его мы лелеем, ему мавзолей, из уст его истину ловим. В его день рождения, в его юбилей, ему мы с колен славословим. Мы думаем, все это нам, и горы, и реки разлиты. Мы ши на растительной шерсти земли, на теле ее паразиты. Она по бескрайним просторам пыля заразу людскую задела, и нами болеет земля, и рдей проказою тело. Но скоро наступит черед, Ньютоном, Эйнштейном не спросит, с орбиты сорвется, с орбиты сойдет, и нас, паразитов, отбросит. И снова в бескрайних просторах пыля, космической дали играя, забудет болезни земля, красой первозданной сияя. Стилевая.